Нет денег на камин, делаем своими руками. Для этого нам понадобится пеноплекс, панели под кирпич, нам понадобится клей, скотч малярный. Обклеиваем сначала коробки, заклеиваем все углы, затем наносим клей на коробки, придавливаем, вырезаем вверх. Расправляем коробку и нарезаем вот таким вот образом. Везде заклеиваем стыки, чтобы был он ровненький, можно покрасить в белый, но я решил обклеить его панелями под кирпич. Дальше пеноплекс разрезаем. Я хотела сделать столешницу сначала, но я ее не буду делать, сделаем только пьедестал. Значит, приклеим пьедестал, дальше красим в белый. Потом обклеиваем наше основание панелями под кирпич. Это очень просто, потому что эти панельки, они гнутся, они гибкие. Можно придавать любую форму. Вот так вот тихонько мы все обклеиваем. Все стыки проклеиваем клеем, если нужно, чтобы не отклеивалось. И вот такая красота у нас получилась. Я еще заказала гирлянду хвойную, носочки для подарков, фонарики, шарики, фонарики. И еще заказала такие слезы. Короче, с Новым годом! Очень красиво. А вам как?